живем в России. Флаг России бело-сине-красный. А столица – Москва. В Москве много садов и парков. И есть красивый зоопарк. В нем поселились животные со всего мира. От крохотной птички колибри до большого, сильного амурского тигра. Россия граничит сразу с 16 странами. И граница наша в 1,5 раза длиннее, чем экватор всей Земли. На востоке, как раз по полноводной реке Амур, проходит граница с Китаем. В этих краях с давних времен живут нанайцы, прирожденные охотники и рыболовы. С детских лет они ходят на охоту в тайгу и промышляют ловлей пушных зверей. В тайге живут амурский тигр и леопард. Сейчас очень редкие животные, занесенные в Красную книгу. В давние времена нанайцам приходилось защищать свои земли от захватчиков, воинственных маньчжуров. Сохранились удивительные сказки об этом. И каждая, как драгоценный камень-самоцвет. Человек, заснувший в берлоге зверя, проснется зверем. Из любого правила есть исключение. Давно это было. Жил тогда на Амуре нанаец по имени Удага. Был он охотником, удачливым и ловким, зверя напрасно не бил, да и людей не обижал. Однажды много дней охотился Удага в тайге. И вспомнилась ему родная деревня, старик-шаман и его внучка Чельчинай. С детства любили друг друга Удага и Чельчинай. А еще вспомнился младший брат и то, как подарила Чельчинай амулет на удачу. Соскучился Удага и решил поскорее в родную деревню вернуться. Удага! Удага!
рассказал старик-шаман Удаге обо всем, что случилось в деревне. 나이가 우라 두 마리다. 아니야. 완파하니.
Вот такая история произошла с Удагой. С тех пор говорят на Амуре: если у тебя храброе сердце и ты защищаешь слабых, то обретешь силу медведя и ловкость тигра. Случилась эта история в далекие времена, когда весь мир на одной лосиной спине умещался. Опа! Опять чужого оленя украл, бездельник. Зачем украл, однако? Ничейного вот поймал. Угу. Однако зима идет, холодно уже. Ступай-ка собери дров побольше, а то замерзнем совсем.
Ну что мне с ним делать, с непутевым? Ничего доверить нельзя. Как его за рыбой пошлешь? Опять ведь учудить чего-нибудь. Слушай, а возьми его с собой на рыбалку, а? Вот ты мужик серьезный, однако присмотришь там в случае чего. Это здравствуйте. А чего так тихо у вас? И рассказали рыбы лису, что есть у них рыбья мать. И вот она заболела шибко. И кто шумит сильно, того хвостом золотым зашибить может. Хвостом золотым зашибить? Ой-ой-ой. А посмотреть можно? Я большой шаман. Любого вылечить могу. Все ясно. Надо лечить вашу маму. Сильно лечить. Только чур мне не мешать. А пока я колдовать буду, постройте-ка лестницу, чтобы мне потом наверх подняться. Ну что уставились? Давай шибко за работу берись. Хвост у него окаянный. Чего нос суешь? Замерз, есть шибко охота. А что ж ты в лес без еды ушел? А в мешке что? В мешке-то, так вот... А ну-ка. Ух ты! Где взял? Вот нашел, однако. Ходил и нашел. А давай ты мне похлебку отдашь, а я тебе хвост. А не обманешь? Зачем обманешь? На вот, держи. А рыбы тем временем рассказали Филину, какой переполох устроил лис в подводном царстве.
Где ходил, добычу добывал, однако. Слушай, дай-ка поесть. Ну, хватит лопать. Давай показывай, чего принес. Золотой хвост принес. Будет у нас теперь и еды вдоволь, и оленей много, и работать не надо. Много лет с тех пор прошло. Только лис, каким был лентяем да пройдохой, таким до сих пор и остался. Давно это было. В одном калмыцком селении жила женщина, и был у нее единственный сын, веселый и добрый юноша. А как он играл на зурне! О, все вокруг пускались в пляс, даже барашки. Правил той стороной злой хан, и каждый месяц пропадали из селения люди. Приезжали слуги хана, уводили человека, и больше его никто не видел. Вот и пришла очередь юноши. Горько плакала женщина. Да делать нечего. Дала сыну дорожную сумку с 3 лепешками, и отправился юноша к хану. Что? Страшно? Не бойся, будешь мне голову брить. Снял хан шапку, а на голове рог торчит. Кивнул хан довольно и говорит: по работе и награда. Видишь в углу сундук? Возьми себе золото, сколько унести сможешь. Увидел юноша, сколько до него людей погибло. Вот почему наверху никто не знает про тайну злого хана.
угостил юноша первой лепешкой огромную змею. Понравилась ей лепешка, и помогла змея выбраться юноше из пещеры. Оказался он в густом лесу. Вдруг волчий вой. Заурчал тут у волка в животе. Видно, есть хочет. Тут и вторая лепешка пригодилась. Волк не привык к такой еде, но все же съел. Даже понравилось. И помог волк юноше из леса выбраться. А в избушке жила злая, голодная ведьма. «О, вот и хорошо, — говорит ведьма, — будет у меня сегодня ужин». Бабушка, бабушка, разреши мне сыграть на зурне. Разрешила. А что ж не разрешить? Напоследок. Ой, фу, 100 лет так не плясала. Ну, пора теперь и закусить. Угостил ее юноша последней материнской лепешкой и рассказал про рогатого хана. Согласилась ведьма помочь юноше. Вот тебе мой халат. Старый, зато волшебный. Наденешь его, сразу помолодеешь. Нет, не то. А если наизнанку, то состаришься. О, вот теперь то. А если наизнанку, то состаришься. Страж не пускает. Кто такой? А старик: Бродобрей я. О, Бродобрей?
Хорошо, работу сделал. Награжу тебя. Вон в углу сундук стоит. Наклонился старик над сундуком. Ой, сколько золота! Изумился хан. Что? Где золото? Вернулся юноша домой к любимой маме, и жили они долго и счастливо. А злого хана в тех краях больше никто никогда не видел. Случилось это не так давно, можно даже сказать, совсем недавно. Жила на опушке леса простая нанайская семья: папа, мама и маленький сын. Вот так и получилось, что остался жить Мерген у лесных зверей. Забот у них теперь прибавилось. Ребенка нужно кормить, поить, развлекать. Вырос Мерген сильный, здоровый. Теперь сам стал зверям помогать.
Удивился Мерген, расстроился. А куда все подевались? Что случилось-то? Тут рассказали звери Мергену про нападение страшного великана. Эвона, какое дело! Надо идти, родителей выручать. Ну, долго Мерген не собирался, вещей у него не было, так налегке и пошел. Долго шел, решил привал устроить, отдохнуть. Только собрался перекусить, что такое? Чудище какое-то, нечисть болотная. Девицу украла, под мышкой тащит. Девица вырывается, кричит, на помощь зовет. «Спасите!» кричит, «помогите!» Ну что уставился, выручай давай. Видишь, пропадаю совсем. Счастлива девушка. Я, говорит, так вам благодарна, молодой человек, что готова стать вашей женой. Очень, говорит, вы мне понравились. Какую еще жену? Некогда мне жениться. Дело у меня есть. И рассказал Мерген девушке про родителей и про великана. А этого великана я знаю. Зовет он себя хозяином тайги. Сила у него страшная. Только когда биться с ним будешь, на небо посмотри. Я тебе помогу. Двинулся Мерген дальше и пришел на берег реки. Видит, лодка стоит. Хорошая лодка, годная. А это еще что? Ба! Щука в вершу попалась. Здоровенная и семейная. И говорящая. Куда, говорит мужчина, путь держите? Рассказал Мерген щуке, что ищет великана, который называет себя хозяином тайги, и о том, что он с этим хозяином сделает, когда найдет. Знаю я этого хозяина тайги, говорит щука, и про родителей твоих слышал. Отца твоего великан на дне речном цепью приковал, заставил всю рыбу для него пересчитать. А маму твою посадил в подземелье сеть плести. Много лет они света белого не видели. А за то, что ты мне помог, я покажу тебе дорогу к хозяину тайги. Так и поплыли. Щука впереди в воде скачет, а за ней Мерген в лодке веслом пошевеливает. Стоп, говорит щука, приехали. Сейчас проверю, как там твой отец. Порядок, он на месте. Погружение разрешаю. Не узнал сразу сына родного. Да ведь лет-то сколько прошло.
Ну вот, совсем другое дело. И вот доплыли они до владений хозяина тайги. Спит великан, не проснулся еще. А вон в той пещере и держит хозяин тайги твою маму. Кричит Мерген на великана. Вот я, говорит, до тебя доберусь, узнаешь, каково с людьми связываться. Ба, утка летит, несет смерть великану. Лови, кричит, не оплошай. Ну, тут, конечно, все обрадовались. Еще бы такое чудище одолели. А великана они потом починили. Подлатали, кое-где подкрасили, только голову обратно приделывать не стали. Так где-то в тайге и лежит. Хороший вездеход получился. Так на нем домой и приехали. И до сих пор живут счастливы.